Сегодня у нас 15 апреля 2019 года. Мы находимся в городе Личевске. С нами вместе находится Татьяна Маляр и ее муж Александр Шурду. Жители Черноморска. Они хотят нам рассказать историю, которая приключилась с ними в Черноморской больнице совсем недавно, с 28 февраля на 1 марта. Ну, начнем кого то Татьяна Спас. Знаете, я, наверное, потому что Саша очень много не помнит. Как бы я пришла с работы, Саша ушел на работу, на свою подработку. Все было нормально, ничего не предвещало беды, как кажется, как говорится. И тут звонок где-то около двух 15 минут третьего ночи, звонок, что Саша в приемном отделении. Естественно, я собралась, приезжаю в приемное отделение, мой муж в состоянии он не узнавал никого. Он, я с ним разговариваю, пришел его брат. Э, в приемном отделении находился отряд СОП 4 человека и наш знакомый, который его туда привезли на скорой помощи. Как потом выяснилось, у Саши было высокое давление. И приступ, и приступ который спровоцировало это давление. Но... Никто ничего ему не оказывал, никто не делал никакие... А уборы. кто его доставил в больницу? Скорая помощь. Скорая помощь, да? Да, которая ему полола 4 кубика сибазола. Это правильно или неправильно? Я не знаю, как это правильно или неправильно, но его привезли без приступа в приемный покой. Этот приступ случился уже в приемном покое, второй приступ, чтобы вы понимали. Когда случился этот приступ, они решили, что он как бы сошел с ума или как я не знаю, нам вызвали психиатра. И мы, да, доктор Ильин, который большое человеческое спасибо, что человек приехал из дома ночью. Он не посмотрел ни на что. Его вызвали, он как исполнил свой долг. Да, он приехал. Саша в это время уже пришел как бы чуть-чуть в себя. Он ответил на все вопросы психиатра и на что психиатр сказал, что это не мой клиент. Я и... этого не помню, я был бы сознание как это потом. Делайте, говорите свою работу. В это время, чтобы вы понимали, это было где-то уже начало четвертого. До этого времени мы суетились, делайте что-то, да, делайте какие-то уколы. Толик кричал ну знакомый наш, что делайте ему уколы от давления, у него высокое давление, делайте что-то, да? То есть реанимационных мероприятий <coughs> не проводили? Вообще никто не, ничего есть, не проводил. С какого проводит? времени по какой, приблизительно? Вот он а, попал Где-то с двух часов, да. Ночи, да? Да. И по началу четвертого никто ничего не делал ему. Mm -hmm. Когда пришел Ильин, вот сказал... Mm -hmm. Когда пришел Ильин, он сказал, что это не мой пациент, сделайте ему успокоительное. До этого мы уже вызвали скорую помощь Святой Катерины. Врачи, которые приехали на скорой помощь, тоже, естественно, ну, были озадачены, ему вызвали пси психиатра, типа что человек сошел с ума или он белочку поймал, хотя человек был трезвый, без запаха, он не употребляет никакие таблетки, там, ну, стимуляторы, какие-то энергетики, он этого ничего не употребляет после того, как приехал Ильин, сказал, что это не мой пациент, говорит, делайте ему успокоительное противосудорожное, у него, говорит, высокое давление. Они позвонили в нервологию, да, в отделение, те сказали, что-то там сказали, но врач с отделения так и не спустился дежурный, после чего Толик подошел ко мне и говорит, что Таня, забирай Сашу отсюда и вези в Одессу, потому что мы его потеряем. Скорые врачи со скорой святой Екатерины ему сделали укол от давления, сбили давление ему до 180. Когда он уже был транспортабельный, что мы его могли перевозить, mm -hmm. нас посадили, ну мы вывели Сашу, посадили в скорую и поехали в Святую Екатерину. А что вот этого укола не было в наличии в больнице? Вы, вы знаете, я не знаю, как объяснить действия этих врачей. Почему вот так его футболили как футбольный мячик. С чем это связано, я не знаю, я не могу объяснить. Mm. После этого, когда Саша уже лежала здесь в кардиологии, я подходила к как зал приемного отделения, рассказала ей ситуацию. Mm. Я говорю, назовите мне врача, я просто хочу ему посмотреть в глазах, кто дежурит. В тот день, да? Она сказала, пишите заявление, я не имею права называть врача и все. При этом разговоре, как раз в коридоре получилось так, что стояла кузырь. Она, ну. Сказала что-то врачу и ушла. Реакции не было, хотя, ну, я думаю, как главврач, да, тебе каждое утро дают сводку происшествия, что было в приемном покое, это должно быть. И обращать внимание, наверное, на какие-то случаи. Почему так? А не иначе поступили твои подчиненные. Но ну, реакции скажите, не вот, было. Просто не могу понять. Вот сотрудники Черноморской больницы, они практически все жители Черноморска, да? Какая-то обида на местных жителей И что, что? Я не знаю, как это рассказать, как это сказать. Перед этим свекровь была, попала 16 марта, 16 февраля она попала тоже в больницу с отеком легких. Ее спасали девочки с кардиологии. Ее подняли в кардиологии, сердечная недостаточность, отек легких. Наверное, такие тоже показания, показатели были у нее, чтобы ее отправить в реанимацию. Но ее спасали, вот я честно говорю, спасибо, низкий поклон mm -hmm. этим девочкам, медсестрам no. с кардиологией. Ну, то есть, получается, ваш муж попал. А вообще, какой конечный диагноз у нее получился? Что у него произошло в тот день? Инсульт. Микроинсульт. И что, они не могли определить, что это микроинсульт? Нет. Ну, я понимаю, я не могу определить. да? Я тоже не могла определить, чтобы вы понимали, мы его, когда привезли в саду Катерину... Он там ответил на вопросы врачей да, в приемном отделении, его пока повезли на рентген да. легких, ну это стандартная процедура. Вот, как скажите, как... его привезли в, в больницу Светлой это сколько времени уже, в какое время его привезли? Э, это... В начале шестого. То есть это с двух часов ночи? Да. До пяти, три с чем-то часа. Ну, да? Сколько времени да. потеряно да. было. Да. То есть да. было потеряно время, да. есть человек, люди с высшей врачебной квалификацией не могут определить, что у человека микроинфуль, да? Сидят и смотрят друг на друга, да? Да, футболят. И это при том, что родственники были рядом, да. готовы раскрыться ну, и помочь. Вроде да, даже нет, говорит, да, там, да, да. То ли да. даже разбивать ему, как у меня раскрапно разбивать, Ты готовы даже были покупать лекарства. Мы можем да. этого Толику, ну как бы да. Толик может подъехать, так это все. Ну, э, не, ну нас просто вот как бы ваш такой рассказ, мы его тоже сегодня ну, сделаем, сюжет и обязательно это выложим, потому что, ну. Мы уже как бы собираем такие материалы. Так получилось, что как бы вот люди обращаются по больнице. Я просто хочу понять, что случилось с врачами. Вот что Я происходит. не знаю, что с ними происходит, ну, что. И, человек человеко было? Вы знаете, лиховат, даже ну... не звучал вопрос денег. Вот даже они не подошли, не сказали, что ребята надо запу... у нас нет таких уколов, их надо купить. купить да? допустим, вот, да. Ну, Вы чисто по-человечески. Проблем не было. Я была, ну, у меня были деньги при себе, довольно-таки хватило бы на все уколы. Наверное, и на Поражает черствость самих Понимаете, людей. Понимаете, которые... то ли непрофессионализм ихний, то ли вот это э, как отфутболить куда-то, перефутболить, но Без сколько, сколько можно так. Ну хорошо, мы обязательно этот случай мы сейчас снимем копии документов. Может быть, бояться ответственности? Ну, ну а наверное, что -то... Может быть, здесь когда в этом случае это уже как система вошла, она идет вот эта. Да, значит. мы наверное сделаем так, мы такой. снимем копии ваших, Пожалуйста, это вот что-то мне в связи с седой Катерины, и вы подходили, вам сказали обращайтесь с заявлением, да? А мы все-таки как нашей об, общественной организации, <с> обратимся с заявлением в эту больницу для того, чтобы провели служебное расследование, установили. Кто был тогда на на дежурстве? Да, почему почему не такое была да. помощь. помощь человеку в полном объеме? Нарушено, почему? Вот, лю... По да. сути, права были нарушены целиком и полностью. Ну, и если бы, если бы вот честно, спасибо большое, огромное всем святой Екатерине, всем врачам там, чтобы вы понимали в реанимационном отделении мальчики, молодюсенькие, они вытащили его с того света, его поднимали уже, он он все, ничего. он безжизненный был. Ну что ж, я думаю, что это еще один повод для написания заявлений, для поведения служебных сведений в больнице, потому что, ну, я не знаю, эти случаи надо как-то уже систематика какая-то, понимаете? Это Просто система да, ну, Нежелание работать. Говорили да, но со знакомыми очень много говорили, что Таня не молчи, говори, иди, кузырь. Но я прекрасно понимаю, что от разговоров дела не будет. Вот не, оно, надо что-то делать. Мы ну, останется допустим... на месте, понимаете? Если вместе да. мы сплотимся, Если надо... обратятся э, пострадавшие жители с черноморска опять же, если будут обращаться, если мы будем собираться вот так в кулачок, то вместе да. мы что-то что что сделаем. Надо что-то сделать. Давайте будем честными. Это коммунальная больница, она содержится на коммунальные деньги. Я все прекрасно понимаю, что есть там не совсем финансирование, и многие люди готовы дофинансировать, некоторые люди даже. Дело в том, но что отношения. Не проблема, да. да. Отношения. Почему что человеку... не проблема заплатить, да. отблагодарить? Да, да. Но, но проблема. Как-то будьте почеловечнее, наверное, вы давали какую-то клятву Гиппократа, да, наверное, вы чего-то пошли в эту профессию по призванию или заработать денег, ну. Но... Но ну, я не понял, поддаётся. деньги должны быть любой ценой. И я надеюсь, что мы этот случай тоже не оставим покой, постараемся разобраться в нем и подождем ответа из больницы. Роман Машниц, Андрей Хлопчик, Альтернатива.